А вот сколько стоит виски, как и просили. И вот Джим Бим разный. Его здесь просто очень много. Вот, абсолютно разных видов Джим Бим. Вот эти желтые надписи, желтые ценники, это те, у кого есть карточка в Виндиксе, те могут получить со скидкой. Вот такая вот бутылочка. А вот и мой любимый. Вот я такой все время беру. Всем рекомендую. Японские виски очень хорошие. Ну вот, собственно, и Джеймисон. Тоже вот Хайленд Парк. Лейбл, Monkey Shoulder, Чива с вами любимые всеми, не знаю, за что вы его любите. Black Label, Джонни Уокер. Вот. Ну и еще много разных виски, таких емкостях огромных. Вот это вот, смотрите, вот это пластиковая бутылка. Я не знаю, вообще пить это можно или нельзя. Я бы не стала.